немного времени Ich habe nur осталось. noch ein wenig Zeit Но то, что übrig. здесь, то, о чем здесь Aber свидетельствовали, das, wovon hier Zeugnis gegeben wurde, они говорили как раз об этой теме. sie haben von diesem Thema gesprochen. Тема называется «Стук от Бога». Das Thema heißt das Klopfen Gottes. И в Библии мы видим, слышим, читаем это местописание, Und in der Bibel lesen wir diese Bibelstelle. Откровение в 3 главе, In книга Откровения. Offenbarung 3. И там написано, что Und da steht, Иисус говорит: «Стою, стучу. ich stehe und klopfe an. Кто услышит?» Und wer hört? Так, давайте не своими словами все-таки прочитаем. Вот, Откровение 3 глава, Offenbarung Kapitel 3, 20 стих по 22. Vers 20 bis «Все 22. стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой, отворит дверь. Ich stehe vor der Tür und klopfe an. Wenn jemand meine Stimme hört und die Tür öffnet, Войду к нему werde ich zu ihm и hineingehen буду вечерять с ним, und das Mahl mit ihm essen. и он со мною». Und er mit mir. Это encounter. Das ist der Encounter. «Побеждающему дам сесть со мной на престоле моем, Wer überwindet, dem will ich geben, mit mir auf meinem Thron zu sitzen. как и я победил, So wie auch ich и überwunden сел с habe отцом моим на престоле его». und mich mit meinem Vater auf seinen Thron gesetzt habe. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церкви. Wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist den Gemeinden sagt. И так интересно, Und das ist interessant, что иногда, периодически, dass manchmal Бог стучится в нашу жизнь. immer wieder Gott anklopft in unserem Почему Leben. Он стучится в нашу жизнь? Warum klopft er an? Потому что мы люди. Weil wir Menschen sind. Потому что иногда мы на конях, Denn manchmal sind wir hoch zu Ross иногда мы под конями. und manchmal unten drunter. И то, на чем мы ехали, оно топчет нас, Und das, worauf wir gefahren sind, tritt auch jetzt auf uns. растаптывает нас. Es zertretet uns. Вот. И о чем говорит стук, когда Бог стучит? Und was bedeutet es, wenn Gott anklopft? Это говорит о том, Das bedeutet, что мы перестали стучать. dass wir aufgehört haben anzuklopfen. О чем говорит, когда Бог стучит? Was bedeutet es, wenn Gott anklopft? Это говорит о том, Das bedeutet, что мы остыли, мы перестали жаждать. dass wir erkaltet sind und nicht mehr dürsten. Это говорит о том, Das bedeutet, что наш Бог такой хороший, dass unser Gott so gut ist, Он такой любящий. liebend. И Он трости наломленной не переломит, Und einen geknickten Zweig wird er nicht и льна brechen курящего не угасит. und wird es nicht erlöschen. Он не судит никого, Er verurteilt keinen, но Он любит безумно. denn er liebt. Потому что все мы Denn wir alle, Его любимые дети. seine geliebten Kinder, И за каждого из нас und für jeden von uns Он умер. ist er gestorben. И Он так нас безумно любит, Und er liebt uns so bedingungslos, что когда мы перестаем стучать, dass wenn wir aufhören это значит, мы anzuklopfen, перестаем жаждать. das heißt, wir hören auf, Это durstig zu значит, мы sein. перестаем служить, Wir hören auf zu dienen. мы перестаем наполняться. Wir hören auf, erfüllt zu Потому что werden. когда я хочу наполняться, Denn wenn ich erfüllt werden когда will, я жажду Бога, wenn ich nach Gott когда я dürste, хочу Ему служить, wenn ich ihm dienen will, я стучу, dann klopfe ich я an. Его ищу, Ich suche nach я ihm. Его жажду, Ich dürste nach ihm. и я не даю никаким дверям, никакому небу Und ich lasse nicht zu, закрыться в моей dass жизни. irgendeine Tür oder der Himmel sich И я каждый verschließt. день я встаю, Und jeden Tag stehe ich и auf я воюю, und ich kämpfe. я молюсь. Ich bete. За это служение очень много нужно было воевать. Für diesen Dienst musste С man sehr раннего viel утра. kämpfen, von frühmorgens. Вроде открывается небо Der над, Himmel над öffnet регионом, я sich это über der чувствую. Region, ich spüre Потом es. раз обратно Und затягивается, plötzlich zieht es sich wieder zusammen. обратно Und открывается, dann öffnet es sich обратно wieder. Dann затягивается. zieht es sich Я wieder говорю: папа, zusammen. почему? Und ich sage, Papa, warum? Потому что он говорит, идет война. Er sagt, es findet dieser Потому Kampf что statt. все в этом мире хочет отсоединить нас от Бога. Denn alles in dieser Welt will uns von Gott trennen. И вы знаете, Und wisst ihr, и я благодарю Его, ich danke ihm, что Он такой милостивый и любящий. dass er so barmherzig und И liebevoll это ist. одно из имен Его. Das ist einer seiner Namen. Милостивый, много милостивый, Viel Barmherzigkeit. милующий. Der barmherzig ist. Это мы можем судить. Wir können Это мы verurteilen. можем друг друга там предать уже на смерть. Wir können einander verraten und А hingeben. папочка, он борется за каждого из нас Aber der Papa kämpft um jeden и von uns. помогает каждому из нас Und er hilft jedem von uns, подняться. aufzustehen. И он стучит в нашей жизни. Und er klopft an in unser Leben. И он не перестает, он до конца Und er стучит. hört nicht auf, er klopft an bis zum Schluss.
для того, чтобы нас вернуть к себе. uns wieder zu sich zurückzubringen. Церковь убегает от Бога. Die Gemeinde flieht vor Gott. И вы знаете, Откровение, 2 и 3 глава, In Offenbarung Kapitel 2 und 3, все, что он там говорит с самого начала, alles, was Иисус, dort sagt, von Anfang an. он говорит, что кого люблю, того обличаю. Sagt, wen ich liebe, den überführe ich. Обличаю для чего? Чтобы ты вернулся ко Wozu? мне. Damit du wieder zurückkehrst Чтобы zu ты mir. понял, что ты отпал от Damit меня. du verstehst, dass Что du ты von mir потерял abgefallen меня. bist, dass du mich Что verloren ты hast, перестал жить в радости. dass du aufgehört hast, in Freude zu счастье. leben, in Glück, Что ты стал этим религиозным братом или религиозной dass сестрой. du zu diesem religiösen Bruder, zur religiösen И Schwester ты geworden bist. теряешь жизнь, Und du verlierst das Leben, настоящую жизнь. das wahrhaftige Leben. И вот в Луки 15 глава, в 22 стихе мы читаем. Und in Lukas 15, 22 Эту lesen притчу wir. мы постоянно читаем на Wir lesen das энкаунтерах. immer wieder, dieses Но я Gleichnis. ее еще раз прочитаю, и я на ней остановлюсь, Aber ich will das nochmal vorlesen. потому что у меня время немного. Ich habe nicht viel Zeit. Луки 15 глава, 22 стих. Lukas 15, 22. Луки 15 глава, 20 стих. Von Vers 20. Блудный сын, помните, да? Der Он забрал verlorene Sohn. имение Er hat alles genommen, sein Hab und Gut, и ушел, und ging hin. расточил. Alles verschwendet hat er. И потом он пришел в себя. Und dann kam er wieder zu sich. И мне вот это нравится. Und mir gefällt es. Встал и пошел к отцу Er своему. machte sich auf und ging zu seinem Vater. Дорогие, сколько раз, как часто Und wie oft мы ходим к отцу своему. gehen wir zu unserem Vater? И когда он был еще далеко, Und als er noch fern war, увидел его отец, sah ihn sein Vater его изжалился. und hatte Erbarmen. Мы иногда думаем, что он нас будет осуждать Oft denken wir, er wird uns verurteilen. за то, что мы не такие, мы обещали, мы Dafür, dass wir nicht so sind. мы исповедовали, Wir haben was versprochen, wir haben was bekannt, мы не исполнили, haben es nicht erfüllt, где-то пошли на компромиссы. sind einen Kompromiss eingegangen. И им отец его и побежал, написано, и пал ему на шею, целовал его. Und er lief, fiel ihm um den Hals und küsste ihn. Это наш Бог. Das ist unser Gott. Он хочет к тебе и ко мне Er will zu dir und zu mir. побежать. Er will zu uns laufen. Каждый день Jeden Tag хочет бежать, will er laufen, целовать тебя, dich küssen, любить тебя. dich lieben. Но мы в стороне. Да? Aber wir stehen außerhalb. У нас же своя жизнь, Wir haben doch unser Leben, у нас свои планы. unsere Pläne. Нам же некогда, Wir haben doch keine Zeit, чтобы он нас целовал, dass er uns küssen kann, чтобы быть с ним. um mit ihm zu sein. Нам некогда. Wir haben keine Zeit. Нам же в джоб-центр надо бежать. Wir müssen doch zum Jobcenter laufen. Нам же что-то мешает. Etwas hindert uns. Сын же сказал ему: «Отче, я согрешил против неба и перед тобою». Der Sohn aber sprach zu ihm, Vater, ich habe gesündigt gegen den Himmel und vor dir. За что? Ну, можно сказать, за что? Я же недостоин. Wofür kann man sagen, ich bin es nicht wert? А посмотрите, дорогие, всех, кого Бог призвал, Alle, die Gott berufen hat, всех, кого Бог избрал. alle, die Gott erwählt hat. Вы знаете, мне нравится Библия, Mir gefällt die Bibel, что я читаю dass ich es lese. все абсолютно. Wirklich absolut И alle. Моисей, и Авраам, Und и Mose Давид, und Abraham и und Павел. David und Paulus и Петр. und Petrus. Все где-то не были совершенны в чем-то. Alle waren irgendwo unvollkommen. И Богу это не мешало. Und Gott hat es nicht Их gestört, помазать, sie zu salben, благословить. sie zu segnen. Но их отличало что-то от других. Was hat sie von anderen unterschieden? Их отличало то, что они бежали к отцу. Sie hatte das unterschieden, dass sie zum Vater gelaufen sind. Написано, и вопросил Давид Бога. Und David rief zu И Gott. сделал Авраам жертвенник. Und Abraham hat den Altar gebaut. И Моисей пошел к Богу молиться, что мне Und Mose делать. ging hin zu Gott, um zu beten, was soll ich tun? Они постоянно к нему шли. Sie gingen immer wieder zu ihm. В этом сила.
Und darin liegt Kraft. В этом сила, дорогие. Darin liegt Kraft, meine Lieben. Быть с Ним. Mit ihm zu sein. Только так мы победим. Und nur so können wir Только siegen. так мы устоим. Nur so können wir bestehen. Только так, дорогие, Nur so, meine мы Lieben, будем жить, können wir leben наслаждаться жизнью. und das Leben genießen. И здесь Отец говорит, вау, Und hier sagt der Vater, потому что Он жизнь. denn er ist das И Он Leben. говорил, этот сын мой был мертв и ожил. Das ist mein Sohn, er war tot und ist wieder lebendig geworden. Они были мертвы, они ожили. Waren tot und sind wieder lebendig Это geworden. встреча с живым Богом. Das ist die Begegnung mit Это dem может lebendigen только Бог Gott. сделать. Das kann nur Gott tun. Пропадали и нашлись. Er ist verloren gegangen, wiedergefunden И worden. начали веселиться. Und sie fingen an, fröhlich zu sein. Вау! Как часто мы вспоминаем наши дни, первые дни покаяния. Wie oft erinnern wir uns an unsere ersten Tage nach der Bekehrung. Как мы веселились. Wie sehr wir uns gefreut Как мы haben. радовались. Wie wir uns gefreut А haben. что сейчас? Und was ist jetzt? Где радость? Wo ist die Freude? Бог изменился? Hat Gott sich verändert? Нет. Nein, Мы. wir. Мы не бежим. Wir laufen nicht. Мы не идем в дом. Wir gehen nicht in das Haus. Мы сами же мы Wir selbst закрываем себе небеса, verschließen den Himmel, хотя они открыты, obwohl er потому что Он offen ist. милостивый. Старший же сын Der Ältere aber, был на поле. der ältere Sohn war auf dem Feld. Возвращаясь, когда приблизился к дому, Als er heimkam und sich dem Haus näherte, услышал пение и ликование. hörte er Musik und Tanz. Сын, ты же вроде бы ты дома и не дома. Sohn, du bist irgendwie zu Hause und doch Вроде nicht бы zu ты Hause. должен в пении и в ликовании быть, а ты не в пении и не в Du musst bei ликовании. Musik und Tanz dabei sein, bist es aber nicht. А где это пение и Und wo ликование? ist dieses Musik und Tanz? Она там, Dort, в доме у отца. im Haus des Vaters. Так я в доме или нет? Bin ich im Haus oder nicht? Когда я в доме, Wenn ich im Haus bin, первый момент — это пение и ликование, оно проявляется в der нас. erste Moment von Musik und Tanz zeigt sich in uns. Переживание, Das Erleben, переживание, das Erleben, открытое небо. der offene Himmel. Когда я стучу, Wenn ich anklopfe Он дает мне. und er mir gibt, Он обязательно даст. er wird auf jeden Fall Когда geben. просишь хлеба, Wenn du um Brot не bittest, даст камень, gibt er dir keinen Stein, не даст скорпиона. keinen Skorpion. Ты всегда получишь от Него. Du empfängst immer von А ihm. если мы не получаем, Und wenn wir nicht empfangen, мы не идем и не берем. gehen wir nicht und nehmen nicht. А если мы разбиты, Und wenn wir zerschlagen sind, мы нагружены, beladen sind, это значит, мы просто не пользуемся тем, dann что nutzen Он wir einfach дает. nicht das, was er gibt. Даже блудный брат, который расточил все, Selbst der verlorene Он Bruder, пришел, der alles verschwendet hat, и сразу же вернулся и получил er это все. kam zurück und hat sofort alles bekommen. А мы годами служим в церкви Und wir dienen jahrelang in der Gemeinde и не имеем того, что блудный сын. und haben nicht das, was der verlorene Sohn hat. Почему? Warum? Задай себе вопрос. Stell dir die Frage. И старший сын Und der ältere Sohn, и спросил, что это такое? der fragte, was ist das? Он говорит, брат твой пришел. Dein Bruder ist gekommen. И отец там заколол откормленного теленка, потому что принял его здоровым. Und dein Vater hat das gemästete Kalb geschlachtet, weil er ihn gesund wiedererhalten hat. И там, где нет пения и ликования, Da, wo kein Musik und kein Tanz ist, там есть суд. da ist das Gericht. Там, где теряются отношения с Богом, Da, wo die настоящие, Beziehung zu Gott verloren geht, живые, die lebendige Beziehung, там мы остаемся самими собой, с нашей испорченной натурой. da bleiben wir zurück mit unserer verdorbenen Natur. И мы начинаем сердиться. Und wir fangen an, wütend zu werden.
Нам плохо, дискомфорт. Wir fühlen uns Мы unbequem, недовольны es geht uns становимся. schlecht, wir sind unzufrieden. Он сердился и не хотел войти к Богу, к Отцу, в дом. Und er war wütend und er wollte nicht ins Haus gehen. И вот этот момент такой очень хороший прообраз, Und das ist ein guter Moment, когда мы перестаем входить, wenn wir aufhören, мы hineinzugehen. обижаемся, Wir sind beleidigt и небо закрывается. und der Himmel ist И мы verschlossen. перестаем стучать. Und wir hören auf anzuklopfen. Но Бог и таким милостив. Aber Gott ist auch so zu uns barmherzig. Я был и в той роли, и в той роли. Ich war schon in der und in der Rolle. И мне нравится Бог, Und mir gefällt Gott, что Он всех любит. dass er alle liebt. И Отец в таком моменте, Und der Vater in so einem Moment, Он, написано же, Он, выйдя, звал его, er ging hinaus позвал его, und redete ihm zu. постучал. Er rief ihm Он говорит, zu. кто услышит голос, Er hat войдет. angeklopft und wer die Stimme hört, der geht И hinein. Отец сейчас многих, я это пророчески говорю, Und ich sage das jetzt зовет. prophetisch, der Vater ruft jetzt viele. Но он настолько был огорчен. Aber er war so verbittert Но он сказал в ответ отцу, und er antwortete dem вот Vater, столько лет служу тебе, so viele Jahre diene ich dir никогда не приступал к приказанию und твоему. habe nie dein Gebot Я übertreten. настолько был посвященный и правильный, Ich war dir so hingegeben und war gerecht. но ты никогда не дал мне и козленка, Mir hast du nie einen Bock gegeben, чтобы мне повеселиться с друзьями моими. damit ich mit meinen Freunden fröhlich sein kann. Как так? Warum so? Как так получается, Warum geschieht es so, что у нас нету этой радости, dass wir diese Freude nicht haben, что мы не получаем? dass wir nicht empfangen? Потому что ты думаешь, что ты, служа Богу, ты получишь Denn du denkst, wenn du Gott dienst, bekommst du за службу so für deinen Dienst все, что мы получаем. alles, was wir bekommen, Мы получаем bekommen wir. Отец ему там дальше сказал, у меня времени нету это читать. Der Vater hat weiter zu ihm gesprochen, ich habe jetzt nicht die Zeit, Он говорил, alles zu отец lesen. мой, ты всегда сын мой, ты всегда со мною. Er hat gesagt, mein Sohn, du bist immer bei И mir. все мое твое. Alles, was meines, ist dein. Ты всегда со мною. Du bist doch immer bei mir. Ты можешь всегда прийти. Кто жаждет, тот Du получает. kannst doch immer kommen. Wer dürstet, der empfängt. Ты можешь всегда этим наслаждаться. Другими словами, всегда Du kannst брать es immer это. nehmen und genießen. Зачем нам падать в грех, расточать? Warum sollten wir in Sünde fallen И und alles потом, как verschwenden? грешники, блудным детям возвращаться? Und dann wie verlorene Kinder wieder Зачем zurückkehren. допускать себя до этого Warum положения, sollten wir uns in diese Lage bringen, если мы можем wenn wir всегда immer остановиться, stehen bleiben können? даже работу оставить, Selbst die Arbeit hinter uns lassen. а что-то получать от Него, то, что даст радость и жизнь. Und etwas von ihm bekommen, was Freude und Leben gibt. И мое короткое слово сегодня Und mein kurzes Wort heute – это такое. ist so eins. Возвращайся всегда в дом. Kehre immer zurück ins Haus. Давайте мы станем. Lasst uns aufstehen. Возвращайся всегда в дом. Kehre immer zurück ins Haus. Отец милостивый. Der Vater ist barmherzig. Он любит. Er liebt. Он не судит. Er verurteilt nicht. Что-то мы имеем или не имеем, Ob wir etwas haben oder nicht, это только потому мы приняли решение. das ist, weil wir die Entscheidung getroffen haben. Мы отрезаем себя, Weil wir uns selbst мы abschneiden. расточаем, Weil wir verschwenden. потому что мы так думаем. Weil wir so denken. Но если ты поистине будешь приходить к Нему, Aber wenn du wirklich zu ihm kommst, ты будешь в Его радости, wirst du in seiner Freude sein. ты будешь в Его мире, Wirst du in seinem Frieden sein. ты будешь в Его покое, In seiner Ruhe. потому что Он милостливый ко всем, Weil er barmherzig ist zu allen. потому что Он просто так дает все. Weil er einfach so alles gibt. Он говорит, все мое твое, Er sagt, alles, was meines, ist dein. иди в мой дом Geh ein in mein Haus и бери. und nimm. Это твое. Das ist dein. Наслаждайся. Genieße. Наслаждайся жизнью. Genieße das Leben. И сейчас Бог стучит Und jetzt klopft Gott an и говорит,
ты перестал входить ко мне. Und er sagt, du hast aufgehört, zu mir einzugehen. Ты перестал делать главным отношения со мною. Du hast aufgehört, die Beziehung zu mir zum Wichtigsten zu machen. Ты бегаешь по жизни за тем. Du läufst durchs Leben dem und dem hinterher. И потом начинаешь завидовать блудному сыну даже. Und dann bist du sogar neidisch auf den Потому что он verlorenen Sohn, радуется и weil веселится, er sich freut und fröhlich ist а ты нет. und du nicht. Хотя есть у каждого возможность Obwohl jeder die Möglichkeit hat, входить в дом einzugehen in das Haus и брать все, что ты хочешь und alles zu nehmen, was benötigt wird для твоей жизни. für dein Leben. Он милостивый, Er ist barmherzig. много милости. Er hat viel Barmherzigkeit. Это добрый Бог, Das ist der gute Gott. этот хороший Бог, Der gute Gott. это чудесный Бог, Der wunderbare Gott. Бог жизни, Der Gott des Lebens. который прямо сейчас Der genau jetzt возвращает тебя к себе. dich zu sich zurückbringt. И Он прощает, и Он не судит. Er vergibt, er Он verurteilt приходит и nicht. говорит: Er kommt und sagt, ты оставил первую любовь, du hast deine erste Liebe verlassen. покайся. Tu Buße. Он никогда на тебе и мне не делает черту, перечеркивает и выкидывает тебя Er setzt и niemals меня. den Schlussstrich unter uns. Нет, Nein, Он приходит, er kommt и Он говорит: покайся. und er sagt, tu Buße. Я не хочу, чтобы тебе было плохо. Ich möchte nicht, dass es dir schlecht geht. Если не покаешься, Wenn du nicht Buße tust, если не примиришься, wenn du dich nicht versöhnst, потом будет плохо. wird es schlecht sein. Но Он всегда приходит и дает тебе и мне Aber шанс er новый, kommt immer und gibt uns die Chance. новый. Er gibt uns eine neue Новый. Chance. И когда ты перестаешь стучать, Und wenn du aufhörst anzuklopfen, Он стучит. dann klopft er. И, пожалуйста, ответь. Und bitte antworte darauf. И, пожалуйста, ответь, когда Он стучит. Antworte darauf, wenn Когда er Он тебя anklopft. зовет в свои In отношения. diese Beziehung zu ihm. Вернись Kehre в um каждодневные отношения с in Богом. die tägliche Beziehung Вернись zu Gott. в Kehre эту um радость, in diese в это Freude, in счастье. dieses Glück. Питайся этим. Ernähre dich Только davon. так ты победишь. Nur so kannst du Кто siegen. победит, Wer тот siegt, наследует. der wird erben. Он даже говорит тем, кто перешли, вошли в учение Николаитов, Er sagt sogar die in die Lehre der Nikolaiten eingegangen sind. кто стал лжепророком Изавелью. Wer zu lügnerischen Propheten von Isabel geworden ist. Он даже говорит этим людям, говорит: покайтесь. Selbst zu diesen Я Menschen дал spricht время er, tut покаяться. Buße. Ich habe Zeit gegeben, um Buße zu Даже tun. им. Selbst für sie. Он говорит другому: ты холоден, не горяч. Er Он sagt говорит, zu anderen, du bist weder heiß noch kalt. но перед этим он говорит: покайся. Aber vorher sagt er, tu Если не Buße. покаешься, Wenn du nicht Buße tust, если не уберешь то, что разделяет меня с тобой. wenn du nicht das hinwegnimmst, was uns voneinander trennt. Он Изавеле говорит, что и даже детей твоих поражу смерти. Er sagt zu Isabel, sogar deine Kinder werde ich mit dem Tod schlagen. Ты думаешь, богат, разбогател, ни в чем не нуждаешь, Du denkst, не du имеешь bist reich нужды. geworden und А brauchst он jetzt говорит: nichts. ты наг, ты слеп, Aber er ты sagt, du bist гол. nackt, du bist blind. Покайся. Он говорит: купи у меня одежду, Kauf bei mir Kleidung. купи у меня масло, Kaufe bei mir помажь Öl. глаза свои, чтобы Salb действительно deine видеть. Augen damit, um wirklich zu sehen. Возьми у меня, возьми у меня. Nimm bei mir. Только через меня ты будешь видеть, Nur durch mich правильно wirst du слышать, sehen und wirklich hören распознавать, und чувствовать. erkennen und spüren. Если ты не будешь ходить к Богу, Wenn du nicht zu Gott если gehst, ты не будешь жить с Ним, wenn du nicht mit ihm leben ты wirst, засохнешь, ты wirst du отпадешь. austrocknen und И abfallen. такие ветки, написано, отрезаются. Und solche Zweige werden Он не abgeschnitten. хочет ни одну ветку потерять, Er will keinen Zweig потому verlieren, что каждый для него дорог, denn jeder ist für ihn потому что kostbar, за каждого он умер, weil er für jeden gestorben потому ist, что каждого из нас он безумно weil er любит, jeden von uns bedingungslos каждого из liebt, нас он держит в руках, weil er jeden von uns in seiner тебя и Hand меня hält. он держит Dich в und mich руках. hält er in seiner Hand. Папа воюет каждый день за тебя и Der Papa меня. kämpft jeden Tag um dich Если und мы mich. перестаем воевать
воевать за наши жизни, Wenn wir aufhören, für unser за Leben zu наши kämpfen, призвания, за für наш unsere огонь, Berufung, за für unser нашу силу, Feuer, für unsere за Kraft, цели от Бога, für die Ziele за наши Gottes, таланты, für unsere за наш Talente, елей. für unser Öl. Если мы перестаем, Wenn wir Он aufhören, приходит, dann kommt и Он er. говорит, покайся, Er sagt, tu Buße, покайся, tu Buße, покайся. tu Если Buße. покаешься, я уберегу тебя Wenn du Buße tust, werde ich dich bewahren от того, что идет на всю вселенную. vor dem, was über die Welt И ausgeht. Он обещает этим людям, Und er verspricht diesen Он Menschen, обещает, er verspricht, кто вернется назад. wer umkehrt, Он говорит, вы сядете со мною. ihr werdet euch на setzen престоле. mit mir auf den Thron. И вся наша победа, и в чем мы должны победить. Das ist unser ganzer Sieg, worin wir siegen müssen. Наше служение, наши дела, Unser поступки. Dienst, unsere Werke, Это unsere лишь Handlungen плод наших отношений с ist nur die Богом. Frucht unserer Beziehung zu Gott. Если ты говоришь, любишь, не любишь брата, а говоришь, любишь Бога, ты лжец, ты не знаешь. Wenn du sagst, du liebst Gott, liebst Бога. aber deinen Bruder nicht, bist du ein Lügner. Если бы ты любил Бога, то ты любил бы и ближнего своего. Wenn du Gott lieben würdest, würdest du auch dein Ты Leben бы отдал lieben. жизнь свою за Него. Du würdest dein Leben hingeben für Дорогие, ihn. если бы мы друг друга любили, Meine мы бы Lieben, умерли за каждого. Wenn wir einander lieben Мы бы würden, не würden wir sterben осуждали für jeden. невинного. Wir würden nicht Мы бы verurteilen. не били друг друга за наши проступки, Wir ошибки. würden einander nicht schlagen für Мы бы unsere постились Handlungen. друг за друга, стояли и воевали. Wir würden Потому füreinander что einstehen. в нас Бог. Denn Gott ist in uns. Потому что у меня живые отношения с Denn Богом. ich habe die lebendige Beziehung zu Потому Gott. что во мне мир Божий и Denn in радость mir ist der Божья. Frieden Gottes. Я умру за Божье дело. Weil ich für Gottes Werk Потому что sterben werde. это Он. Weil er das ist. Он. Господи, Herr, Ты всех нас любишь du liebst uns alle. одинаково. Liebst uns alle gleich. Спасибо Тебе, Dank sei dir, что Ты сравнял нас всех к одному, к отношениям с Тобою. auf eine Ebene setzen, die Beziehung zu dir. И нас отличает только одно. Uns unterscheidet nur eins. Один ест, Der eine isst а другой нет. und der andere nicht. Один берет, Der eine nimmt а другой нет. und der andere nicht. Один входит, Der eine а geht другой ein нет. und der andere nicht. Один ищет Царство Der Небесное, eine sucht nach dem а Reich другой нет. und der andere nicht. А другой погряз в этой жизни, Der andere ist in das в Leben болоте eingetaucht, этом, in diesem Sumpf, этого мира. in dieser Welt. Потому Он говорит, богатые, плачьте, Deswegen, рыдайте, wir Reichen, weint, рыдайте. weint, Если тебя это съедает, wenn es dich auffrisst, отделяет от Бога, von Gott trennt. ты можешь весь мир Du завоевать, kannst die ganze Welt gewinnen, но душу потерять. aber deine Seele verlieren. Только один может душу спасти. Nur einer kann die Seele retten. Иисус, Jesus, иди к Нему, geh zu ihm, возвращайся к первой любви. kehre zur ersten Liebe. Возвращайся, брат, сестра. Bruder und Бог Schwester, стучит к тебе. Gott klopft an. Бог стучит к тебе. Gott klopft an. Стук Бога, Das Klopfen Gottes. стук Бога звучит. Gottes Klopfen klingt. Каждый день, Jeden Tag. дорогие, я умоляю вас, Meine Lieben, ich bitte euch, идите к Нему. geht zu ihm. Ваши жизни так поменяются. Eure Leben werden sich so verändern. Счастье придет, Glück wird kommen. радость придет, Freude wird kommen. наслаждение придет. Der Genuss, И как женщины свидетельствуют, они говорят, кайф wie получили, die Frauen Zeugnis gegeben haben. потому что Sie sind in diesen Genuss они gekommen, вернулись denn sie sind в umgekehrt дом. in das Отца. Haus des Vaters. Иди к папочке твоему. Geh zu deinem Papa. Он такой хороший, Er ist so gut. он такой хороший. Er ist so gut. Я умоляю вас, Und ich bitte euch, семьи изменятся. Familien werden verändert. Не пропускайте ни одного дня Verpasst keinen einzigen Tag без отношений с Ним. ohne die Beziehung zu ihm. Пусть сегодня будет вот это, мы прививаемся заново к лозе. Und heute werden wir wieder von neuem an diesen Weinstock gebracht.
старший сын был огорчен. Der ältere Я Sohn war много тебе verbittert. служу, Ich diene dir schon so lange и ты мне не дал даже козленка. und du hast mir nicht mal Отец eingemessen. был в шоке, он говорит, так все тебе Der принадлежит. Vater war schockiert, dir gehört doch Иди и alles. бери, Geh und nimm. заходи, открывай холодильник. Öffne den Kühlschrank. Все твое, мое. Alles, was Все mein мое ist, ist твое. dein. Все мое твое. Alles, was mein ist dein. Ты просто не берешь. Du nimmst einfach nicht. Ты просто живешь другой жизнью. Du lebst ein anderes Leben. Ты выбрал другую жизнь. Du hast ein anderes Leben gewählt. Церковь, возвращайтесь. Gemeinde, kehre um. Возвращайтесь. Kehre um. В его тело Sein возвращайтесь. Leib. В его жизнь возвращайтесь. Огонь вернется. Das Feuer kehrt zurück. Откровения вернутся. Offenbarungen kehren zurück. Пророчества вернутся. Prophezeiungen kehren Сила zurück. вернется. Die Kraft kehrt Слава zurück. Die вернется. Herrlichkeit И kehrt zurück. церковь поднимется в своей Die силе. Gemeinde wird sich erheben in Ой, Kraft. люди услышат и о ней. Die Menschen werden davon Потому hören. что там жизнь. Denn dort ist das Там Leben. жизнь. Dort ist das Спасибо Leben. тебе, Иисус. Dank sei dir, Вся Jesus. слава только тебе. Alle Ehre sei dir Я не allein. отпущу тебя. Ich lasse nicht los. Я могу все потерять, но тебя нет. Ich kann alles verlieren, aber dich nicht. Зачем мне все без тебя? Wofür all das ohne dich? Это проклятие. Das ist ein Fluch. Дорогие, наш прорыв, наше благосостояние во Unser всем Durchbruch зависит только от одного, und unser Zustand in allem hängt nur von от einem наших ab. отношений с Богом. Von unserer Beziehung zu Gott. Все. Какой дьявол есть, когда ты покрыт Богом? Что он может сделать? Was kann dir der Teufel anhaben, wenn du von Gott Как он bedeckt может bist? тебя обмануть, Wie kann er dich обольстить, belügen, если ты с Богом? wenn du mit Gott bist? Если ты сделаешь правильный выбор Wenn du die richtige Entscheidung triffst, из-за твоего выбора, aus deiner Entscheidung что heraus, каждый день, jeden Tag, праздник, выходной, не выходной, ob Бог на первом Feiertag, месте. Wochenende oder nicht, Он Gott на an erster первом Stelle месте. ist. Er ist an Я erster его не Stelle. отпущу. Ich lasse ihn nicht los. Он на первом месте. Er ist an erster Stelle. Никогда ничто тебя не поколебает. Nichts und Не niemand wird dich zum собьет Wanken тебя bringen. ничто, und dich когда abbringen können. у тебя крепкая башня. Denn du hast diese Никакие Festung. ситуации, никто Keine Situation. ничего тебе не Nichts сделает. kann dir etwas Потому anhaben. что Бог с Denn Gott тобою, ist а mit ты с dir. Богом. Und du mit Gott. Он укрепляет тебя, Он stärkt делает dich. сильным тебя, macht dich stark. Он учит Er тебя, lehrt dich. Он питает тебя. Er nährt dich. И ты сильный, потому что не потому что ты сильный, Und du bist а stark, потому nicht что weil du stark Он, bist, Он sondern weil дает тебе силу. weil er dir die Kraft gibt. И это Ему только слава. Ihm sei alle Ehre. И вся моя сила заключается только в одном. Meine ganze Kraft besteht Не nur в darin, моих качествах, nicht in meinen не в Fähigkeiten, не в мне. nicht in mir. Я сам в себе разочаровываюсь иногда, Ich bin manchmal von часто. mir selbst enttäuscht. Но моя сила только в Нем, там я Aber нахожу meine все. Kraft ist in ihm, Все dort в finde ich Нем alles. нахожу, что Alles мне не ist in хватает. ihm. Alles, was Ему mir к fehlt. ногам приношу Das всю bringe свою ich ihm жизнь. vor die Füße, Перед mein Ним ganzes разбиваюсь Leben. каждый день. Und vor ihm. И ощущаю каждый день 100% зависимость от Него. Und jeden Tag spüre ich diese vollkommene И не Abhängigkeit хочу von жить ihm. без Него. Und ohne ihn will ich Потому nicht что это leben. жизнь проклятия. Denn das Leben ist ein Fluch. Это жизнь проклятия. Dieses Leben ist
сухая ein trockenes жизнь, Leben, жизнь смерти, ein Leben im Tod. жизнь этих людей в этом мире. Das Leben der Menschen in dieser А нам Welt. дано, церковь, Aber uns ist что-то gegeben великое. etwas Großes. Потому не теряй твое первородство. Deswegen verliere Не nicht dein теряй твое Erstgeburtsrecht. сокровище. Verliere nicht Не deinen теряй Schatz. твою возможность, Verliere nicht deine Möglichkeit, без которой ты не победишь. ohne die du nicht siegen Не kannst. победишь. Du kannst nicht siegen. И вы после энкаунтера вернетесь. Und nach dem Encounter kehrt ihr zurück Стройте на Боге. und baut auf Gott. Потому что так быстро можно это потерять. Denn so schnell kann man das verlieren. Так быстро, церковь. So schnell, liebe Gemeinde. Спасибо тебе, Иисус. Dank sei dir, И пусть Jesus. благословение Твое будет на церкви, Dein Segen soll auf der Gemeinde sein, на детях, на семьях. auf den Kindern, auf der Familie. И эта церковь не отпустит Бога. Und diese Gemeinde lässt Gott nicht los. Через молитву мы не отпустим Бога. Durch das Gebet, Через wir lassen nicht поклонение мы los. не отпустим Durch die Бога. Anbetung, wir lassen nicht los. Если Бога здесь не будет, я не буду проповедовать и служить. Wenn Gott hier nicht sein wird, werde ich hier nicht predigen Я und nicht просто буду dienen. каяться Ich werde einfach и Buße tun искать Его. und nach ihm И suchen говорить: Бог, не отними от меня und Духа sagen, Твоего. Gott, nimm nicht deinen Geist von mir. Дорогой Иисус, Lieber Jesus, я не хочу без Твоего присутствия жить. ich will nicht ohne deine Не Gegenwart хочу leben. день начинать без Твоего присутствия. Ich will keinen Tag sein ohne deine Даже Gegenwart. выходной день. Selbst am freien Ты Tag. на первом месте, Du bist an erster Stelle, а не мои желания. nicht meine Wünsche. Дорогой Иисус. Lieber Jesus. Аминь, церковь. Я Amen, могу еще Gemeinde. вечно быть. Пусть Бог каждого благословит. Gott soll jeden segnen. Хорошо, давайте мы сделаем жертву. Lass uns das Opfer bringen. Спасибо Иисусу за Dank все, sei Jesus für alles, что Он дает нам все с избытком. dass er uns alles im Überfluss И gibt. за все Его благодарим. Wir danken ihm für alles. Кто собрал много, кто собрал мало, за Wer все viel und wer благодарим. wenig gesammelt hat, wir Потому что danken на für каждый alles. день нам хватает. Denn es reicht uns für jeden Tag. И Библия говорит: имеете все потребное для жизни на каждый день, благодарите. Und die Bibel sagt, wenn ihr alles Notwendige für den Tag habt, sagt Danke. Благодарите Sei dankbar за все, что у тебя есть. für alles, was du hast. Благодари Отца Небесного. Sei dem himmlischen Vater dankbar. И будет больше, Und es wird mehr sein, потому что ты благодаришь weil du dankbar bist, Господа weil du dem Herrn dankbar за bist, то, что у тебя есть. weil du hast. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо. Dank sei dir, Jesus. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо. Dank sei dir, Jesus. Спасибо тебе. Так классно каждое утро его переживать. Это так классно, Es церковь. ist so klasse, ihn jeden Morgen zu erleben. Еще день не начался, а ты в нем. Это Der так Tag hat noch классно. nicht begonnen, du bist schon in ihm. Тебе ничего не охота, его, Du его. möchtest nur ihn. И ты не можешь остановиться. Du kannst nicht stehen bleiben. Но каждый должен этот перелом пережить в своей жизни. Aber jeder muss diesen Bruch selber spüren in seinem Вот эту Leben. смерть для себя, Diesen Tod für sich selbst. когда ты уже просто живешь для Него. Wenn du einfach nur noch für ihn lebst. И Он на первом месте. Und er ist an erster Stelle. Ты знаешь, сделай это, ты будешь кайфовать от этого. Tu das und du wirst einfach genießen. А изменение жизни, оно автоматически придет. Ты не надо будет заботиться об этом. Verändere dein Leben und du wirst dich darum gar nicht sorgen müssen. Отец, спасибо Тебе. Vater, Протяните Dank руки. sei dir. Спасибо за каждый цент. Dank sei Просто dir für jeden Cent. мы жертвуем Тебе. Wir opfern dir. Мы благодарны Тебе за все, Wir что мы danken имеем dir für alles, was wir на haben. каждый день. Für jeden Tag. И Ты заботишься о нас. Und du sorgst dich um uns. Спасибо Тебе. Dank Это sei просто dir. дар Тебе. Das ist eine Gabe für И dich. мы хотим, чтобы невеста поднялась. Und wir möchten, dass die Braut sich erhebt. И мы жертвуем для того, чтобы невеста поднялась. Und wir opfern dafür, dass die Braut sich erhebt. Церковь, которая Тебя любит. Eine Gemeinde, die dich liebt. Больше всего на этой земле. Mehr als alles andere auf Erden. Амен, церковь. Amen, Gemeinde. Хорошо, Ему слава. Ihm sei alle Ehre.